Город Дубровна, улица Первомайская. Магазин построили и открыли, точнее открыли к 8 марта. Первомайский, висит вывеска. Отличное открытие было, помпезное, освещалось. Последствия, которые сейчас мы видим, в данный момент, сегодня у нас 12 апреля. Плитку убрали, точнее она отвалилась. Здесь также все, плитку сняли. Вот сейчас покажу, она здесь лежит убрана. Классический вариант строительства. Пройдем дальше, посмотрим. Также плитка убрана, точнее снята перфоратором. Вот так у нас строят. Куда уходят государственные деньги, деньги налогоплательщиков. А сейчас пройдем, посмотрим плитка, которая уложена бордюрная. Вот дорожка сделана кругом. Посмотрим сейчас. Вот, смотрим. Сейчас у нас здесь было уложена плитка. Ложили ее в морозы. Несмотря на дождь, снег, слякоть, сейчас вот что здесь делается. Промоины. Здравствуйте. Слушай,